Итак, что же такое кашель и для чего он нам с вами нужен? Кашель – это защитная реакция нашего организма. Наше тело очень мудрое. И когда возникает раздражение рецепторов, организм понимает, что некий чужеродный объект стремится нарушить баланс, и, соответственно, от него нужно избавиться. Возникает приступ кашля для того, чтобы механически очистить слизистые оболочки. Что мы с вами делаем, когда возникает кашель? Как правило, сразу же хочется начать принимать препараты от кашля. Но важно понимать, что препараты бывают разные, с механизмом действия различным, и оказывать они могут не только положительное, но и отрицательное воздействие. Кашель может провоцироваться стимуляцией рецепторов на разных уровнях. Например, если болит горло, есть першение, возникает покашливание, и оно требует исключительно лечения горла. Для этого достаточно полоскать его каждые 2 часа. Возможно применение различных леденцов при боли в горле. Если кашель возникает в связи с раздражением рецепторов в гортани, кашель приобретает лающий характер. При этом он сопровождается еще осиплостью голоса. И здесь важно снимать воспаление именно в гортани. Для этого вы можете использовать рассасывающие пластины при осиплости голоса или препараты, которые обладают местным анестезирующим эффектом, то есть которые будут снижать раздражение горла. Если кашель связан с раздражением рецепторов трахеи, он достаточно сильный, надсадный, порой сопровождается болью при покашливании в области горла и груди. Здесь также помогают препараты, которые несколько уменьшают чувствительность рецепторов. И только когда кашель вызван воспалением в бронхах, вот здесь есть точка приложения для классических препаратов от кашля. Как происходит в обычной жизни? Какой бы ни был кашель, сразу же начинается прием препаратов, таких как амброксол, амбробены, джасет и другие. Какой здесь есть риск? Например, маленький ребенок. Ему 4, 5, 6 месяцев. У него начинается выделение из носа, покашливание, может быть температура тела 37,5-38 градусов. Родители воспринимают это как инфекционное заболевание, отводят ребенка даже к врачу, педиатр осматривает и может назначить лечение. Но бывает так, что родители сами самопроизвольно выписывают своему ребенку препараты от кашля. Это является грубочайшей ошибкой. Почему? Описанные мной симптомы, как правило, характерны для синдрома прорезывания зубов. Это связано с тем, что происходит воспаление десен, происходит большая выработка слюны из содержимого полости носа, и это обильное количество секрета поступает к ребенку в горлышко, поскольку ребенок еще в возрасте до 6 месяцев, как правило, находится в положении лежа. Происходит затекание слизи, слюны в полость глотки. И это вызывает кашель.
То есть точки приложения воспалительного процесса, связанного с дыхательной системой, у ребенка нет. И основания для назначения препаратов от кашля также нет. Что делает препараты от кашля, такие как, например, амбробены? Они вызывают усиленную секрецию жидкости. У ребенка и так ее очень много. Происходит стимуляция еще большего количества жидкости. Ребенок находится в положении лежа, и как вы думаете, что происходит? Застой. Жидкость застаивается. Если туда еще присоединяются какие-то инфекционные агенты, то все это может воспалиться, а значит привести к пневмонии. И такие случаи в моей практике были. Поэтому я прошу вас, уважаемые родители, относиться с вниманием к назначению и к выбору препаратов от кашля. По психосоматике кашель является отражением внутреннего состояния человека. Внутренний критик возмущен, он раздражен, он не воспринимает какую-то ситуацию или даже какого-то конкретного человека. Посмотрите, какие события в ближайшие дни до заболевания происходили в вашей семье. Если у вас болен ребенок, посмотрите на то, какие у него взаимоотношения с его сверстниками, с вами, с другими родными и близкими. Если это ребенок до 12 лет, он может зеркалить вас. Поэтому посмотрите на ваши взаимоотношения с людьми. И если вы увидите где-то неразрешенную ситуацию, накопленное раздражение, недовольство, сопротивление, устраните это. Поговорите с тем человеком, с которым у вас возникло разногласие. Или хотя бы просто мысленно перепроживите ту ситуацию благостно, с любовью, в гармонии, в дружбе. Мне хочется показать вам еще одно упражнение из телесно-ориентированной психотерапии, которое также может помочь вам убрать тот блок, который сконцентрировался в вашем теле. Упражнение называется крик. Для его выполнения нужно плотно 2 руками закрыть рот и при этом начать издавать крик. Например, вот так. Насколько дыхания вам хватит, издаете крик. Затем вы садитесь и записываете те ощущения, которые были в вашем теле. Запишите те чувства, эмоции, которые вызвала эта практика. Запишите, какие мысли возникли у вас во время выполнения и после выполнения практики. Если вы почувствуете необходимость, повторите это упражнение несколько раз. Если вам будет нужна моя консультация и комментирование полученного опыта, напишите, пожалуйста, мне в директ. Будьте здоровы и счастливы!